которые понимающие, которые сострадательные. Спасибо, то, что есть такие люди. Вот, спасибо вам огромное. Батя очень старается. Кстати, батя работает, подметает, там снег убирает, мусор убирает, там у него такая широкая лопата, он там скоблит снег, у него ломик есть, батя снег там скоблит, лед, короче, в тележку ее возит, там, ну, далеко увозит. Вот, зарплата всего лишь 12 тысяч у бати, а у него квартира 12 тысяч аренда, плюс свет, вода, ну еще и попить надо, и поесть надо, и кофе, и чай, и все остальное. Бате не хватает зарплаты, ну, на аренду только, и то свет, воду еще платить надо. Очень жалко батю.